и себя, той матери, которая хранила его мечты, заботясь и любя, которая хвалила и ругала, учила самым добрым, смелым быть, которая, не знаю помогала его однажды сильно полюбить. Не мне одной, возможно, я не знаю, но в этот день я с ним, и я одна, Я прошлое, как память, О чем горят огни в глазах ребенка, О чем еще одни глаза горят, Той матери, которая болела, Когда он болен был и не вставал, Которого я его всегда жалела, Когда он на работе уставал, Которая была дороже света, Дороже солнца, неба и земли. Спасибо вам, спасибо вам за это, За то, что вы мне счастье принесли, за то, что Он прощает, за то, что утешает в трудный час, за то, что ничего не обещает пустого, и за то, что любит вас, за то, что Он сам порой не знает, ни слова скажет, и в душе покой, за то, что Он меня так понимает, и принимает, как и прямой. И в этой жизни радостно и сложно его любить, как мне дано одной. И может быть потом я верить буду, такая же, как я, боясь да всего. Тихонько скажу, я вас не забуду. Спасибо вам за мужа моего. добрый, за всего воли, знает то свою, то чью-то драму, В маму понимает нас всегда. И в нашей жизни это всего есть дело, Но о своих забот нас бережет. И о болезнях так молчит умело, А по ночам тайком лекарство пьет. Мы говорим так много, но о том, Нам не хватает времени сказать. Украдко чмокнем щеку нашу маму, Но все, мамуля, мне пора бежать. И мама суетится, провожает, И перекрестит на дорожку нас, И спит ночами, молится, страдает, И слезы утирает с грустных глаз. А много ли ей надо, маме нашей, Обнять, прижаться к шелковой щеке? Ты да так нужна мне, хоть я стала старше, Припасть к уставшей ласковой руке. И мама засияет, словно солнце, И так легко на душе. Спеши скорей, покуда сердце бьется к любимой мамочке моей. Какой же ты заботливый, нежный, какой же бескорыстный, добрый ты. Я знаю, ты меня всегда поддержишь. Среди обмана, зла и суеты Быть дочерью твоей — такое счастье! Я знаю, мне безумно повезло Кругом моей судьбе твое участие Кругом твое широкое плечо Везде мои заботливые руки И любящее сердце, наконец по доброму завидуют подруги Что у меня такой отец Такой же будет путь, вы столь же ровным Здоровье крепким, и счастье вечное и огромное. Мы будем рады жизни навсегда.